Дорогие друзья, вот знаете, в КВН каждый мечтает делать на сцене то, что любит больше всего на свете. Не знаю, как у других, а Вова больше всего на свете любит танцевать. раз, когда Вова слышит музыку, он начинает танцевать. Именно поэтому его не любят в маршрутках. В 17 лет Вова полюбил Польку. Потом понял, какая она овца, и отправил ее домой, в Краков. А когда вся Вовина семья собирается вместе, Вова любит похвастаться своими танцевальными талантами. Поэтому в какой-то момент его перестали звать на поминки, а на кастинге Украина Мая Талант Вову заметил Влад Яма. Ну, согласитесь, сложно не заметить парня, который голый и пьяный спит за кулисами. А еще говорят, к тому, как человек танцует, можно понять, насколько он расколот в постели. Жаль, не нашлось еще в Вовиной жизни той девушки, которая проверила бы это утверждение. А Вова у нас ну, не очень умный, поэтому считает, что Лада Дэнс – это танцующий жигуль. А еще он считает, что лучше поздно, чем никогда. Поэтому этой зимой, когда вся страна ехала в Киев на революцию, Вова поехал туда, на Майданск. на озере танцевал партию черного лебедя. Ну, просто кавказец, который должен был ее играть, заболел, а Вове пришлось подменять, такое. А еще Вова полтора месяца работал с Димой Галиаденко, после чего полтора месяца лечился от кокаиновой зависимости. И дважды Вова пережил клиническую смерть. Ну, как вы понимаете, Вова танцор от Бога. И какое-то время Вова танцевал в ансамбле Кадышевой. Но быстро оттуда уволился. Как говорил сам Вова, такое ощущение, что жизнь идет по кругу. Вова еще говорил, что сцена для него как дом родной. Ну, до тех пор, пока сторож ДК заметил его и выгнал на улицу. А еще, когда Вова танцует, он ничего не видит и не слышит. Поэтому грех не воспользоваться и не рассказать вам пару занимательных фактов его биографии. Например, чтобы отвязалась кличка Дрыщ, Вова пошел в качалку. И получил там три новые клички. Сдыхля, Телка и Сосиска. А Вовина лицо, оно как попка младенца. И дело тут не в мягкости. Ну, просто согласитесь, визуальное сходство есть. Как же мне это надоело? Сказал Вова в третьем классе, и на этом его образование закончилось. Устал я. Сказал психиатр после получаса общения с Вовой. Ну блин, я на это не подписывался. Сказал Вовин папа, увидев сына в роддоме. Но, как говорится, чего есть, того не отнять. Вова умеет танцевать под любую музыку. Ну, и что бы хотелось сказать в конце? Не бойтесь быть собой. Бойтесь быть Вовой.